Когда можно плакать? Утром заплакала Маша. Заглянул в окно петушок и говорит: «Не плачь, Маша, утром я пою кукареку, а ты плачешь, мне петь мешаешь». Заплакала Маша днем. Вылез из травы кузнечик и говорит: «Не плачь, Маша, у меня голос тонкий, а ты плачешь громко, никто меня не слышит». Заплакала Маша вечером. Прискакали из пруда лягушки. «Не плачь, Маша, — говорят лягушки, — мы любим вечером квакать, а ты нам мешаешь». Заплакала Маша ночью. Прилетел из сада соловей и сел на окно. «Не плачь, Маша, ночью я пою красивые песни, а ты мне мешаешь». «А когда же мне плакать?» – спросила Маша. «А ты никогда не плачь, – сказала мама, – ведь ты большая девочка».